Привет, друзья! У моего DJI Mavic Mini произошла какая-то беда с вот этим двигателем. После того, как я менял лопасти, я не знаю, это связано с этим или не связано, может быть просто совпадение. С этим двигателем у меня что-то произошло и появился на нем стук. Давайте я вам продемонстрирую, как это все выглядит. Ребята, слышите звук? Такой трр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 р. Вот такого звука не должно быть. И этот звук издает вот этот двигатель. Видите, я его торможу. И вот как работают другие моторы, вообще ничего не слышно. И в этом видео я предлагаю разобрать дрон и выяснить, действительно ли проблема в этом двигателе. То есть не дает, может быть, вот этот регулятор, который оборотов двигателя, какие-то дает импульсы не такие на его работу. Хотя дрон как бы при этом летает нормально. Вот. И тяга у двигателя нормальная, хорошая тяга. Вот. Но появился вот этот вот какой-то стук. Такого не должно быть. Если это подшипники, то подшипник может любую секунду там рассыпаться, двигатель может заклинить. Последствия могут быть очень трагические. Вот. Значит, предлагаю следующее. Разбираем дрон, перепаиваю провода на канал, какой у нас тут соседний, получается вот этот двигатель, вот, и проверяем, если вибрация также сохранилась, значит мы покупаем и меняем вот этот сам луч, потому что отдельно двигатель поменять без курочения самого луча, вот этого всего, невозможно. Да, можно это все выдрать. Оно потеряет эстетический вид, поменять сам только двигатель. И все. Итак, друзья, снял я пропеллеры. И давайте вот посмотрим, может быть, я увижу эти биения здесь непосредственно без пропеллеров. Итак, поехали. По-моему, оно еще круче стало тарахтеть. Знаете, не вижу я тут биений. Сами слышите, да? В общем, ребята, давайте приступим его разбирать и попробуем пересадить на другой луч. И посмотрим, действительно это проблема с двигателем или нет. Так, такая у нас внутрянка нашего дрона. В общем, друзья, я предлагаю сейчас отпаять этот двигатель, вот этот двигатель, и сразу к нему подпаять сюда вот этот двигатель. Давайте, наверное, так сразу сделаем, да и все. Так, друзья, подпаял я мотор второй. Включаем дрон.
А видите, как-то отдает середину дрона. Ну да, все равно этот двигатель трещит. Как крути, как не крути. Итак, друзья, я тут уже немножко поработал с дроном. В принципе, снял даже низ. Вот так он выглядит. Что я вам хочу сказать, ребята. Непонятно, дрон ремонтировался или нет. Но кто-то вот эту заднюю крышку вот эту разбирал. И зацепы были уже поломанные. 4 штуки. Я все выгнул назад. И их склеял. Ну и теперь она практически как новая. Уже в последующем разборе, когда мне приедет вот этот луч и вот этот луч с вот этим каким-то непонятным теперь двигателем, ну, по всей видимости, что-то с подшипником здесь. Вы спросите, почему я разобрал вот этот луч. Ребята, я вам скажу. Значит, на этом луче я нашел трещину. Значит, я не знаю, когда она возникла. Значит, или это даже на заводе, или, то есть непонятно, но может быть после того, когда он у меня ударился в дом, потом на деревья полетел, ну, в общем, непонятно. В общем, смотрите, давайте я попробую вам на камеру показать. Я не уверен, что вы сможете рассмотреть. Явно видно трещину, и вот она пошла, эта трещина. Вроде бы как даже она то ли заклеена, то ли я пробовал как бы отгибать угол, очень сильно придавливать, отгибал угол, но трещина эта не расходится. То есть, ну, я не знаю, когда она возникла, но я опасаюсь, что она при каких-то моментах может просто я могу не уследить, и она дальше пойдет, и отломится этот кусок здесь. И вообще может и двигатель вывалится, ну и так далее. В общем, решил, пока есть возможность, заказать и задний луч. Значит, задний луч такой 400 гривен. Луч передний. Луч передний вот такой 550 гривен. Почистил я тут плату, потому что явно здесь на этой плате не заводская пайка. Возможно, плата менялась, не знаю. И у меня есть предположение, что дрон уже был все-таки в ремонте. Но шлейфа, я смотрю, все вот эти стопорные они все на месте. Возможно, даже его ремонтировали в каком-то официальном сервисном центре. Давайте сейчас запустим, посмотрим. Если у нас все-таки, ну, последний раз, если перед снятием луча, если здесь вибрация в этом моторе или нет. Я подпаял вот этот снятый луч. Давайте его включим. Мотор говорит, не понял. Ребята, что это за прикол? А где вибрация? Друзья, вы не поверите, но я собрал все назад. И нашел причину, почему стучал этот мотор. Давайте сейчас его запустим. Я еще не запускал. Я его полностью обратно собрал. Вот этот луч, где вот эта трещина, я разобрал, ну, снял двигатель, посмотрел, с той стороны нет трещины. Скорее всего, это все-таки заводская, как я предполагал. Вот, это брак какой-то в литье. Вот, на самом деле там никакой трещины нету. Значит, посажено все на фиксаторы. И сейчас я вам расскажу. Вы будете очень
просто смеяться. Ну, перед этим давайте запустим и посмотрим, есть ли у нас вибрация. Давайте, ребята, я еще не запускал, не знаю, но без пропеллеров я запускал и вибрации не было. Ребята, пожалуйста. А теперь, ребята, я рассказываю вам секрет, что все-таки было. Значит, вся причина была в том, что слишком много я увлекся вот этим фиксатором резьбы. Вот этим. И когда я снял вот этот луч и начал прочищать отверстия, ну, где винты, и я обратил внимание, что эти отверстия, они сквозные. А вот этот луч, который у нас вибрировал, я как бы не мог проткнуть, ну вот зубочисткой не протыкались отверстия. И когда я увидел, что здесь они сквозные, думаю, подождите, а почему здесь они не сквозные? И когда я, в общем, заглянул под сам двигатель, ну не под двигатель, а под обратную сторону в двигателе, я обратил внимание, что у меня этот фиксатор резьбы, он там такие плямки как бы были уже, и этот фиксатор, он цеплялся за обмотки двигателя, представьте. Но я просмотрел провода сверху, нигде он ничего вроде бы не поцарапал. Я не увидел там царапин, ничего я такого не увидел. Так что, ребята, ну я, естественно, все это проткнул, вычистил, там плямы были просто, ну, колоссальные. Вот, все это было вычищено, ну и видите сами результат, что теперь никаких вибраций нету, потому что ничего там теперь не цепляется. Так что не увлекайтесь вот этой штукенцией, она нужна, но только не очень сильно ей увлекаться. Итак, ребята, ну, получился у нас опять какой-то очередной недоремонт. Вот. В общем, собираю я этот коптер полностью назад. Так, ребята, давайте поставим вот эту планку назад. Все, друзья, все, можно ставить верхнюю крышку. Нормально, абсолютно. Ну, полетели, ребят. Ребята, нормал в полете. Нормал. Точку держит. Отлично. Все, ребят, такой у нас был, в общем, ремонт. Ну, опять нет до ремонт. В общем, не увлекайтесь сильно фиксаторами, чтобы у вас не было такой каки, как произошла у меня. В общем, кому было это полезное видео, ставим пальцы вверх, подписываемся на канал. До новых встреч.